А вы знаете, что даже живя в многоквартирном доме, вы можете установить себе камин? Причем он не обжигает и не сушит воздух, более того, он его увлажняет. На самом деле это увлажнитель воздуха, просто у него есть подсветка и крышка в виде дров. Вода испаряется, а подсветка создает эффект горящего пламени. И тут есть динамики с треском огня. Его можно встроить, как сделал я, а можно поставить на пол. Поднимаете крышку и наливаете воду. 2 баков хватает на 6 часов увлажнения. В отличие от биокамина, он абсолютно пожаробезопасен. Внутри нету никакого топлива, ничего поджигать не нужно, внутри обычная вода. Включаем такой камин, Гарри Поттера, гирлянду на елке и новогоднее настроение вам обеспечено. Называется он 3D электрокамин кассета 1000, где 1000 означает его размер, он в длину 1 метр. Летом мне такой обошелся всего в 100 000 рублей.